Марку 6 лет. Диагноз у нас ДЦП, микроцефалия, грубая задержка развития. Марк самостоятельно не ходит, не сидит, не стоит, обращенную речь не понимает. Лечение очень дорогое, средств не хватает. Пенсия наша очень маленькая, она уходит на лекарства. Нам требуется лечение, серьезно и вот сегодня мы улетаем в Самару в Риоцентр, проходим будем проходить четвертый курс лечения хочется поблагодарить а, фонд милосердия за оказанную нам помощь а также канал Хит ТВ помогли нам собрать средства для лечения в нашей стране очень много таких деток как Марк поэтому ваша помощь очень нужна и очень хочется чтобы таких проектов было больше и такой проект существовал, потому что он очень-очень нам помогает, не только моему сыну, но и всем деткам. Детей очень много, которые нуждаются в лечении. Сегодня в нашей стране около 48 тысяч детей-инвалидов, которые не могут радоваться детству и беззаботно проводить свои самые счастливые дни. В народе говорят, если на Земле радуется один ребенок, то вместе с ним радуются тысячи ангелов. Поэтому мы просим тебя отправить слово help на номер 8099. Каждая смс способна облегчить жизнь малыша и дать ему надежду на выздоровление. Я хочу стать успешным адвокатом и успешной в жизни. Но есть одна проблема, то, что я вот хочу, чтобы у меня работала моя ручка и ножка, потому что я хочу заниматься спортом, я хочу бегать и прыгать, как все дети научиться всему сама. То есть, удачно выйти замуж – тоже моя мечта. Когда я была беременна, беременность протекала нормально. Но потом выставили диагноз, что у нее дефект и перегородки. И в три годика ей была проведена операция. Во время операции произошел инсульт, микроинсульт. И 10 дней она не могла прийти в себя. И сейчас у нее диагноз – острое нарушение мозгового кровообращения по ишемическому типу. Острое нарушение мозгового кровообращения – это закупорка, так что ли сказать, или нарушение реологических свойств крови, которое приводит к нарушению кровоснабжения мозга определенного участка. Это проявляется зачастую патологии, которые в виде параличей. Причин возникновения острого нарушений мозгового кровообращения очень много. То есть это и нарушение реологии, то есть свойств крови, и нарушение свертывающей системы. Это какие-то инфекционные заболевания, которые перенес ребенок, которые провоцируют эти да, вещи. Это может быть последствия легкой черепно-мозговой травмы, так называемая диссекция сосудов. Причин очень много, но м, одним из так сказать клинических проявлений конечно это развитие паралича через две недели, то ручка перестала работать в одном положении, она не развивается. И ножка, ну, в народе говорят, что это конская стопа. То есть она не стоит, как у нормальных людей, не наступает на эту стопу. Ей поставили левосторонний гемипарез диагноз. После этого мы несколько раз, моя дочь также была, лечилась в реабилитационных центрах. И здесь в Алмате, и в Астане было назначенное лечение, и результатов почему-то вот ну, на сегодняшний день мы так не имеем, так скажем. Видно, что ребенок инвалид и юбку мы надеть не можем, нормальную обувь мы надеть не можем, ни туфли не можем надеть, ни кофточку с коротким рукавом, потому что это все видно обслуживать себя не может. Ну, по возможности, конечно. Ужасно ходит, но ходит же. Уроки делает одной ручонкой, потому что тетрадку мы так держать не можем, почерк ужасный. Спина искривляется из-за того, что опора у нее не на две ноги, а на одну ногу. Она в постоянном напряжении. Вот как в три годика сделали операцию, так рука не растет. Вообще не растет. Она не может расти. А левая нога у нас, колено в правую сторону – то есть вовнутрь смотрит, а сама стопа совершенно в другую сторону. Если сейчас ей не сделать операцию, она в дальнейшем даже брюки не сможет носить, потому что ну как одеть на ногу брючину, если не проходит брючина? Мало того, что мы юбку не можем одеть, потому что нога ссохшаяся. Хочу, чтобы у нее было все в жизни, как у всех детей. Чтобы она ни в чем не нуждалась, не прибегала к помощи кушать, чтобы могла сготовить. Очень большие трудности для нее. Потому что элементарно, чтобы хлеб отрезать, булку хлеба, для нее это трудность. Что ей сейчас опять необходима операция. Такие операции и могут сделать за границей. Но для того, чтобы туда выехать, мы э, для них опять же являемся иностранцами. И для этого нужны большие денежные средства, которые в настоящее время моя семья не располагает. Поэтому, если можно, помочь моей семье. бүгін елімізде 16 жасқа дейінгі мүгедек балалар саны 48 сегіз жоқ. жадырап күліп жер басып жүре алмайтыны қаншама жерде бір бала қуанса көкте мың періште шаттанады дейді қазақ сондықтан тура қазір 80-99 номеріне хелп сөзін жіберуді сұраймыз сіздің бізге жіберген бір хабарламаңыз көмекке мұқтаж жандардың жағдайын оңалтуға себеп бола